И вот одна из тех песен, которые, ну, буквально вот совсем вчера решили сделать в память о Валерии Кузнецовой. И очень хотим, чтобы его песни пелись большим количеством народа, а не только нами. Грустно думать, что завянут осенью цветы, облетят кусты, отцветут сады, и в подъездах, где со мной целовалась ты, будут выть бродячие коты. Ну а пока весна идет, кругом черемуха цветет, за пивом в очередь встают одни поэты. И воробей из лужи воду пьет, как будто водку пьет, и женщины так лет. Мысленно одеты, братцы, грустно думать, что когда-нибудь в последний путь среди бела дня повлекут меня, а потом домой подастся с кладбища родня, вот купить меня похороня. Ну, я пока живой, чего желаю всем на свете. Дела идут, контора пишет, дозды свистят, собаки лают, солнце светит и дышит грудь. Ах, как свободно дышит, братцы, грустно думать, что все будет так же, как при мне. Пятна на луне, истина в вине. Будут женщины готовить ужин на огне и храпеть, как и при мне во сне. Ну а пока свеча горит, звезда звездою говорит, и что ни говори, судьба меня лелеет. Что ж мне не пить, что ж мне не пить, чего мне время зря жалеть, когда оно меня не пожалеет, станет время у порога, подождет еще немного, помолчит и скажет строго: все, отпелся.